Здесь явно кто-то рыбачит. Колышки стоят. Блин, довольно-таки крутой яр, конечно. Но не совсем удобно мне будет здесь рыбачить. Ну-ка. Вау. Вот. Вот это, пожалуй, подойдет. Здесь явно видно обратка. Вон даже рыба какая-то сыграла. Явно бьет обраточка. И, что самое главное, это пологий спуск. Даже есть перила. Это обустроил себе место. Прям буквально в 20 метрах от лагеря зашел в лес и обнаружил такое тлеющее бревно. Ну, сейчас будем тушить. Так, ну нашел я вот канистру на берегу. Что я придумал? Я сейчас залью листья, ветки, вот это вот все мелкое. А само тлеющее бревно, пожалуй, оно мне пригодится. Я его буду использовать в качестве, ну, соответственно, дров для растопки уже своего костерища. Так что, я думаю, так будет целесообразно поступить. Так, распилил я бревно. Так вот оно выгорело. Чисто от сердцевины выгорело. И, кстати, как-то симпатично смотрится. Я видел на ютубе на одном из каналов представитель юриспруденции снимал видео о том, что таким образом он изготавливал лесную мебель. Классно. Классно выглядит. Наверное, когда-то и я займусь подобным. Как видите, оно все еще продолжает тлеть. Итак, произвел закорм точки. Это у нас вон там мы будем рыбачить. Сейчас время 6 час вечера, поэтому быстренько разводим лагерь. Вяжем быстро снасти и идем рыбачить. Не знаю, возможно сделать вот так вот нужно. О, получилось. Лагерь разбит. Пойдемте покажу, как я расположился. Так, спать я буду в палатке. Так вот организовано. Раскладушка, спальник, автономный свет. Решил взять именно раскладушку, дабы не мерзнуть. Земля еще очень холодная. Да и погода в целом у нас не майская далеко. Стол. Что тут? Базовый набор. 5 даже стульев. Не знаю, правда, зачем они мне. Так как я один, ну, мало ли, придут гости. Запас чая. Казан. Сковорода, чайник походный. Вот такое костерище сделал. Кстати, моя собственная разработка. Надо запатентовать. Ну что, нарезал немного дров. В целом на вечер мне хватит точно. Но завтра, если будет необходимость, дорежу. Это как раз то самое бревно, принесенное из леса. Все в целом. Сейчас быстро вяжу снасти. И уже хочется закинуть удочки, так скажем, и порыбачить. Здесь у нас текет Урал-батюшка. Большая, великая и могучая река. Так, связал фидер. Поплавочная удочка у меня готова. Берем снасти, червей. Ну и, пожалуй, стул возьму. И пойдемте рыбачить. Так, вот это место, которое было закормлено. Сейчас буквально пару моментов и приступим к рыбалке.
Ну, первый заброс. О, есть рыба, рыба. Это у нас густерочка. Первая рыбка поймана. Блин, даже без склейки удалось заснять все. То есть одним кадром, так скажем. Вообще замечательно. Очень жирные, вкусные и красивые рыбы. Густера. Так, закидывать все-таки нужно немного подальше от берега, поэтому заброс нестандартный, так скажем, не махом забрасываю, а сочетаю спиннинговый заброс и маховый. Присутствует небольшое течение, снасть сносит как раз в точку за корму. Посмотрим, есть ли кто-то там еще. Тут же поклевка следует. Есть рыба, есть рыба. Есть рыба. Это у нас рыбец. Да. Это у нас рыбец. Вот такой вот товарищ. Пока что буду складывать сюда, потом схожу. Пока клюет, нужно рыбачить. Я такого мнения. Так, тут же забрасываем. И есть рыба, есть. И вновь рыбец. Блин. Ну, что хотелось бы сказать по поводу рыбца. Существует много разных мнений о том, что это сорная рыба, невкусная и так далее. Но клюет он очень и очень приятно. Ребят, ну буквально сколько идет? 8 минут я записываю. 3 рыбы уже на берегу. Фидер я даже не доставал, не трогал. Так. Забрасываю. Накрапывает дождик. Надеюсь, что все-таки не перерастет в ливень, так сказать. Ага. Есть зацеп. Нет, ребята, это зацеп. Так, удалось сохранить снасть. Сейчас сажу червя и продолжим рыбалку. Так, вновь в ту же точку. Поклевочка. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, какая хорошая была поклевка. Как всегда у нас, конечно, сходит самое крупное, но по ощущениям что-то было интересное вполне. Так, не теряем времени. Обновляем и закидываем вновь. И вновь отправляем туда же. Есть эта поклевка.
И есть рыба. И вновь рыбец. Вновь на крючке рыбец, причем он успел. Ой-ой-ой, как он глубоко глотает. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Очень была приятная поклевка. Но, к сожалению, безрезультатная. Видите, нет, был всплеск крупной рыбы. Так, а здесь тем временем поклевка вновь. Вновь поклевка и вновь рыба. И вновь это рыбец. Это рыбец. Такой вот красавчик. Ну, даже не знаю, как его отсечь. Боюсь, что никак. Потому что этот вид рыбы представлен у нас в количестве большом. Если он встает на точку. О, и вновь в том же месте удар. Понимаю, там жерех вышел на вечернюю охоту. Но сегодня это не наша рыба. В целом спиннинг есть, но сегодня мы рыбачим на поплавок. Очередной червяк отправляется в воду. Да, и вновь рыба. И вновь рыбец. Такой красавчик. Так, ну в целом мне все ясно. Здесь будет только рыбец. Он вытеснил абсолютно все, что было рядом. Все-таки после первой поклевки густеры какие-то надежды были, но сейчас все стало абсолютно ясно. Так что, пожалуй, этого количества мне достаточно. Давайте еще пускай одна проводка пройдет, и я пойду в лагерь. Нужно заниматься, наверное, уже ужином. Время позднее, мимо. Так. И вновь рыба. Ушел. Ну, собственно,
пожалуй, на этом закончим. Рыбы достаточно. Пойдемте, я покажу вам. В целом, ну, не будет более чем достаточно. Сколько тут? Раз, два, 4, 6 рыбцов и 1 густера. Буквально за, не знаю, минут 20, наверное, их пойму. Так, вы знаете, все-таки я подзадержался здесь еще буквально на 10 минут. Поймал еще, наверное, около 5-6 рыбцов. И подумал вот о чем. А что если то, что клюет только рыбец, вернее в том, что клюет только рыбец, виноват я. То есть, напомню, вот этот сектор был закормлен распаренной пшеницей. Сейчас я сменю точку и проверю правильность своих суждений. Конечно, к сожалению, рыбаки все оставляют на берегу. Не знаю почему, но это факт. Не все, конечно, но вот есть такие ребята. Итак, заброс. Так, здесь течение посильнее. Наверное, следовало повыше куда-то сюда забросить, чтобы была возможность травить немножко. Давайте дужку откроем, может быть. Справа лодочку. Ну, как вы видите, поклевок здесь нет, а та часть, где было закормлено, рыба плещется, поклевки регулярные. Соответственно, рыбца собрал там именно я. Даже не знаю, что лучше, просидеть без поклевки или ловить довольно-таки регулярно, но рыбца. Как бы повторяюсь, он у нас считается такой второсортной, сорной рыбой, поэтому он не очень котируется. Ну, в целом, конечно, наверное, лучше, по мне лучше ловить хоть что-то, чем сидеть без поклевок совсем. И рыба. Угу, поклевка, поклевка. Так, пожалуй, этим ограничимся. Так, у меня есть маринованное мясо. В целом, можно быстренько его пожарить сейчас. Так, развел костер. В целом, сейчас будем готовить. Сейчас пожарим это. Здесь свинина, лук, соль и перец. Собственно, все. Ладно.
вообще ужинаю и ложусь, наверное, спать, потому что от усталости меня буквально валит с ног. Было принято решение вскипятить чайку горячего на костре, да и в принципе, наверное, это символично. Под такие вот красивые кадры хотел бы сказать пару слов о сегодняшнем дне, о предстоящих рыбалках, походах, экспедициях и всем прочем. Что хотелось бы сказать? Конечно, многое остается за кадром ввиду, во-первых, моего малого опыта съемки как таковой. Я знаю лес, знаю природу, знаю многое, но в этом формате я новичок, поэтому прежде всего хотелось бы вам сказать спасибо, если вы досмотрели до этого момента, и попросить от вас какой-то обратной связи, сказать, нравится ли вам вообще то, что я снимаю, что стоит улучшить, на что обратить внимание. Все, ребят, чай попил, угли догорают, я иду отдыхать. Сегодняшний день завершен. Пора в свою берлогу. Всем утро доброе. Ночь прошла, настало утро. Сейчас сварим кофейку и отправимся на точку. Блин, ночь была довольно-таки прохладной. Приходили кабаны ко мне в гости. Не знаю, там записал видео. Возможно, что-то, пару кадров покажу. Ну, нас ждет рыбалка. Друзья, к сожалению, заснять рыбалку утреннюю не получилось ввиду севшего аккумулятора на телефоне. Powerbank как-то некорректно заряжает, буквально 3% за 4 часа. Но я покажу вам ее результат, если не сядет телефон. Так сделаю. Так, попался такой красавец ясь. Шикарный вообще. Несколько рыбцов. Густерки. Размерные такие, приятные. Ну и, собственно, это все на этом. Сейчас собираю лагерь. Еду домой отдыхать. Усталость поднакопилась все-таки. Спасибо, что досмотрели до конца. Пишите, ставьте лайки. Если понравилось, пишите. Если что-то не понравилось, буду рад любой обратной связи. Спасибо. До новых встреч.